Спасибо. успевать дома? Посмотрите, как ваша жизнь будет Я меняться. профессиональный журналист, Замечательно. сами понимаете. А книги Ширела Прабхупады читали? Нет? Желаю почитать. Смотрите, какая картинка, даже очень хорошая. Рождается ребенок и доходит до зрелого возраста. Я это в интернете смотрел. Да. Именно вот этот фильм смотрел. Ну супер. Вы кого не возьмете? Нет, спасибо.